привет. А можно я с тобой на туку познакомьте? Меня зовут Виталька Дебек. Лариса. Мари. Виктория там уже... Меня зовут Виктория. Победа, значит. Победушка. А давай играть в игру. Будем встречать рассвет на раздевании. Кто первый встретил, тот раздевается. Виталик, я с тобой ни во что играть не буду, понял? Меня интересуют мужчины, которые ездят на мотоциклах, байкеры. Понимаешь, которые выглядят мужественно, ничего не боятся и любят скорость. А я тоже люблю скорость. Да, я тарелку борща съедаю, пока горит спичка. Ну, просто у нас э, часто дома свет выключается. Вот был бы ты байкером, я бы еще подумала. А так, чао, какао. Есть только борща, съем. Привет, меня зовут Виталик. А я хочу собі байкерську татуїровку. Здорово. Так давай, як всім байкерам, мотоцикл наб'єм. А можна, щоб на мотоциклі був я з тюлочкою? Можна. Та-да, хай мотоцикл буде з коляскою, щоб було дві тюлочки. Слушай, стой здесь, а я сейчас вернусь. Так, тоже нет. <рост rash> mm -hmm. <restless> mm -hmm. <noise> так, все чуть-чуть. Gê, nos é tu <laughs> Елена, на себе. Ти сама казала, що ми йдемо до байкеру, а вони люблять кожі. Я про курточку тобі говорила! больне, я все. Петрович, дресть! А, Віталік, привіт! Что, опять свинец из аккумулятора понадобился. Не! Я хочу стать байкером. Байкером? <свист> ну, чтобы быть байкером, надо две вещи: мотоцикл и любовь к рок-н-роллу. Ключ надеюсь. Да, надеюсь. А... Не, ну э, рок-н-ролл я люблю с детства. Мне мама вместо колыбельной ставила Скорпионс. Ну, а вот а, мотоцикл, як тюлочка. Дуже хочется, но не было. Так тебе мотоцикл нужен? Ну да. Я свой Урал люблю, как ты телочек. Поэтому даже не проси у меня. А я знаю, який бензин дуже хорошо горить. И что у вас крыша в гараже деревянная. Умеешь ты убеждать, Виталик. Будет тебе мотоцикл. Класс! Ковку нашел, чешу. Так сказали, что тут уже заняты. Что вы тут делаете? Мы здесь, между прочим, работаем. Работаете? А что, косите? Ну, в смысле, траву? Тут у меня пост. О! Ну, а судя по вашему животу, то вы пост не дуже соблюдаете. А что это такое? Это прибор видеофиксации. Класс! А зафиксируйте меня на аватарку. Ладно, шутка, шутка. О! Скажите, у вас тёлочка есть? что Не, ну просто все вас называют одним хорошим словом. Я просто решил уточнить. Ну ладно. Твою как я тебя, а? королева автостраду, да Юра? прикрой, королевна. Тоже мне. Это же самый опасный вид транспорта. У меня есть шлем на самом деле. Как mm. тебе знать, той байкер, в якого ты мотоциклета вкрала? то тебе ни який шлем не допоможет. Привет. А можно с тобой не только познакомиться? Меня звать Виталик. А что ты тут робишь? Голосую. Так выборы же давно закончились. Я попутку ловлю. А! А! Так ты из тех, что возят на заднем сиденье, а потом на заправке в туалете закрывают? Шутка, шутка. Слушай, я тебя нужно подвезти, но только с одним условием. За рулем будешь ты. Mm. Ну, ладно. Класс. Да. Мы вообще-то еще не едем. А? А, это, я просто, чтобы не упасть. Так, у тебя есть что-нибудь для безопасности? А, да, да, конечно. Ой, всегда с собой. Я про шлем. А, про шлем? Не, шлем только один. Ну, а и зачем мне надо, если у тебя такие две подушечки безопасности? Ладно, поехали. Только это, не сильно улыбайся, потому что зубы будут в мошках. Знаешь что? Езжай-ка ты сам. Я приду к тебе во сне, крошка. Не понял. Да, ладно. Да, дальнобой. Привет. Пери... что за Здорово. Чудо. А у тебя-то какой конь? У меня так, стальной пони. А вы нас вилки какой? Не-не, я вилки не выношу. Не, мама все их пересчитала и запрещает выносить. Мы вообще про мотоцикл разговариваем. Я вот, например, на хроле езжу. Ну, я бы тоже ездил, если бы меня с ним в метро пускали. Ты даешь метро. Это цикл, да, стиль жизни. Какое метро? Пиво, рок н Тогда мой стиль жизни это чулочки. Молодец. Давай. Я извиняюсь, может, это, конечно, не мое дело, но тебе что? Твоя жена руга наставила? Да нет. Вообще-то, это просто шлем. А я так вообще без шлема езжу. А голову не разобьешь? Будешь много разговаривать, разобью. Понял. шлем возьми, бы шлема упасну. <реш> Опусти забрало, чтобы не забрали. Поехали! Ой, пусть Я понимаю, что это юбилей. Ну, что это до такой же степени. Ой, космонавт. сейчас я хочу представить вашему вниманию... Тебя как зовут? А, можно просто Виталик. <laughs> Блюз от Виталика! Эта <laughs> <laughs> история про той день, который перевернул всю мою жизнь. Я, как обычно, шел по парку, гулял, и тут на лавочке побачил ее. Ее волосы развивались на ветру, аромат ее духового вскружил мне голову и меня начало подташнивать. <р> Я подошел к ней и сделал так, <р com> сказал привет. Меня зовут Виталик. Может нас с тобой познакомить? Она своими пухлыми губами мне прошептала. Можно, но меня звать Олег. Класс! А можно я твою гитару разобью? <свес> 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 ну ладно, пока. А как зовут, приятель? Мы звать Виталик. У каждого байкера есть прозвище. Будешь беспечный ангел? Э -э не, я лучше буду небеспечный матчу. идиот! Эй, все на дорогу! Растязаться с непобедимым ночным волком будет небезпечний матчо. Готов глотати глотапы из-под них Выпустить, выпустить, бля, я хочу. Да, выпустить. Я в виде путей, я изменяюсь. Ну, просто так много телочек, я испываю все в ее А то все. Ну ладно, я понимаю. Да. И я, кстати, там монетку оставил в ну, чтобы вернуться. <свист> а, а, а слухай, а вот байкеры, это же свободные люди, да? Делают все, что хочут, да? Ну да. Класс. Ну тогда я сегодня байкер. <свист> <свист> не выпускайте меня, не, не выпускайте. Слышь, тебя на переезде одного из наших по банда Панда поезда сбила. Теперь собираем по частям. О, черт, так он же в шлеме был. Да нет, с бандой все нормально. Харлей его по частям собираем. Привет! Сюда покатаюсь! На вот этом что ли? Ты не дивись, что Вин маленький. Вин шерест ⁇ растет Ну, это я про мотоцикл. а да я на нем даже не помещусь. Когда будет у тебя большой мотоцикл, тогда и покатаемся вот когда будет у тебя попа поменьше, вот тогда я и приеду. Ясно? Yes? Знаете, мне уже хочется вот так взять мотоцикл, посадить на него тёлочку и катать ей всю ночь. Потому что у меня уже столько лет полный бак.